такое стихотворение о городе. В этом городе, где хлебом кормят чаек из окна, в этом городе, где летом начинается весна, где царит дождя завеса, где мосты вросли в гранит, где к живым нет интереса, к мертвым очередь стоит, где печальный Достоевский пишет новый свой роман, где приезжий люд на Невском рад пустошить карман, где помогут и без денег пустят запросто пожить, где цитаты из Монтэня апеллируют бомжи, в этом городе дворцовом, обветшавшем изнутри, где еще в почете слово, где достоинство в крови, в этом городе туманном, опрокинутом в него, в этом городе так странно, и люблю я, и живу.